Українські воїни продовжують боротьбу. У мережі показали, як гелікоптер Мі-8 ліквідовує російський шахет. Тим часом на Донеччині сили оборони відкинули ворога поблизу Володимирівки та Шахового. Втім, бої залишаються запеклими. Окупанти намагаються тиснути на Костянтинівському векторі. Усі деталі, вже за мить. Ви дивитесь канал сей час». Вражаючі кадри. У мережі з'явилось відео, де український вертоліт Мі-8 армійської авіації Збройних сил України самостійно ліквідовує російський шахет. Тим часом на фронті ситуація залишається напруженою. Український військовий із позивним Алекс повідомив, що ворог намагався прорвати українську лінію оборони в районі Олександро-Калинового, що на Костянтинівському векторі. Росіяни використали три бронемашини та прагнули висадити десант. В результаті всі ліквідовані не досягли ніяких успіхів, написав боєць. Військовий розповів тривожні новини. У Краматорську противник вдарив ФП від дроном по автівці. Боєць Станіслав Бунятов розповів, що місто перебуває під регулярними обстрілами окупантів, гинуть цивільні. За його словами, російські загарбники полюють дронами просто на цивільні авто а відео цих атак цинічно викладають у соцмережі. Раджу місцевим мешканцям не ризикувати найціннішим своїми життями і виїжджати у більш безпечне місце, доки обстановка не стабілізується. Закликав Бунятов. Тим часом український захисник із позивним мучної повідомив, що ворог, на жаль, окупував село Соснівка у Дніпропетровській області. Далі цитую: у селі було продемонстровано ряд ганчірок. Далі я так розумію, наступним буде Орестопіль. Вже почала працювати сильно ворожа авіація. Триває підготовка для подальшого руху. Однак є і позитивні новини. Аналітичний проект Deep State розповів, сили оборони відкинули противника поблизу Володимирівки та Шахового на Донеччині. Втім, ворог, на жаль, просунувся у Серебрянському лісництві та поблизу Полтавки і Паньківки. Генеральний штаб Збройних сил України додав: протягом минулої доби зафіксовано 205 бойових зіткнень. Лише на Покровському напрямку наші захисники зупинили 57 атак. Натомість головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський після доповіді. Розвідки заявив, Росія активно копіює українські технології, зокрема дрони-перехоплювачі. Маємо справу з прямою технологічною гонкою, у якій перевага буде за тими, хто не просто модернізує, а випереджає. Наше завдання постійне вдосконалення наявних рішень і створення нових технологій та тактик застосування безпілотних систем, сказав Сирський. За його словами, лише протягом серпня українські дрони уразили понад 60 тисяч цілей. Ну і наостанок. Приклад вдалої роботи українських воїнів. Бійці батальйону безпілотних систем 41-ї механізованої бригади показали відео знищення ворожого fpv дрона, який чатував на ціль біля дороги в тилу. Окупанти дедалі частіше використовують так звані FPV-дрони і ждуни, що із засідок полюють за нашими військовими або цивільними. Однак наші пілоти успішно знешкоджують приховану загрозу, повідомили у бригаді. На відео також зафіксовано знищення російського наземного роботизованого комплексу, яким ворог намагався підвозити боєприпаси. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску. Якщо знищити ну, нашими українськими ракетами, балістичними, чи вони у нас чи немає, принаймні ми чули так від влади, що є заводи з виробництва ну коли ми кажемо про безпілотники. Ну і от іже так. В Велобазе, как бы мы их снищили полностью баллистичными ракетами, то они закрыли для себя питание, в принципе, всех атак. Да нет, конечно. Ну почему закрыть? Конечно нет. Ну, ну они отстроили заводы, ну построят заводы дальше. В Северной Корее построят заводы. Поставят заводы, в конце концов, по крупноузловой сборке в том же Китае. И все, они решают эту проблему. Она так не решается. То есть это на какое-то время, да, вырубим производство крупноузловое, крупноузловое, производство, которое они тут же разместят на других площадках. Почему? Потому что основные узлы и агрегаты производятся в Китае, даже не в Иране. Если бы в Иране было не так страшно, потому что количество маленькое. Китайцы могут масштабировать, они кратно, по крайней мере, могут увеличить. И увеличили, откуда эти сотни дроновые берутся. Это же как раз потому, что китайцы подключились к выполнению этой задачи. Потому уничтожить это какой, на какое-то время выбьет но не решит проблему кардинально. Это надо добираться до китайских заводов. Это вопрос к гуру от службы внешней разведки. Надо Добираться до китайских заводов их, кстати, несколько. Там 3-4 завода, которые вот непосредственно работают на э, эти э, герани. Герани вторые и герани третьи. Это раз. И второе, надо плотную, увеличивать плотность фронтальной ПВО. Вариантов других нет. Ну и, естественно, не забывать за зеркальные. Вот любая волна российских беспилотников, тут же пошли баллистика по Москве. И вот пока, как у собаки Павлова, не выработается рефлекс. Коса посмотрели в сторону Украины, 10 ракет легло на Москву. Еще раз скосили взгляд, еще 10 ракет на Москву. Вот только тогда они остановят попытки нанесения каких-то ударов, тем более геноцидных, о которых мы сейчас говорим. А якщо ми будемо запускати ці ракети на Москву, їм вже доведеться їх збивати, Мається на увазі, тут коли ми кажемо про їхні ресурси, тоді вони в них також, також якби, ну, зникнуть, і тоді буде менше атаки на нас, Ну, дело в тому, що смотря какие ж ракети, тобто крилати ракети не будуть збивати плотність, сейчас у росіян в сторону Москви, в сторону Керченського моста на даний на даному етапі, практично дозволяє збить всі аероци, не говоря уже там обеспілоті. любую крылатую ракету они практически сбивают, потому что, во-первых, 500 километров до Москвы, ее можно 300 раз бить, она туда тарахтит со скоростью, допустим, там, тысячу, под тысячу километров в час, полчаса, по крайней мере, эта крылатая ракета идет, ее можно 300 раз бить, и тем более плотность большая, я уже говорю. На Москву пройти могут только баллистические ракеты. А от баллистики 100% гарантии закрыться никто не может. Посмотрите на Израиль, он 12 дней они попырхались в сторону Ирана. Иран 500 ракет отправил на Израиль и успокоил в 3 секунды всю эту израильскую мешку. Что поняли, что если оставшиеся полторы тысячи зайдут, Израиля просто не будет. И они успокоились, побежали там Сирию долбить, Газу, Ливан. Вот сейчас опять движ, движняк там начался, опять по Сирии начали убить. От Ирана отстали, называется. Потому прекрасно понимают, зайдут полторы тысячи ракет на Израиль и решится вопрос ближневосточный навсегда, называется. Вот так это надо делать. Просто у нас должны быть. У Ирана есть эти ракеты. Под санкциями, под давлением они собрали там около 2000 ракет, несколько сотен пусковых установок, даже часть разрушенных, тем не менее, отправили, а, израильтяне не смогли, даже со, всей, с хорошей, ну, лучшей, наверное, в мире на данный момент системой ПВО, те же ТАДы, ТАД даже не помог, ТАДы, ХЕЦы, третьи, они Патриоты вообще убрали, то есть они не смогли перехватить все ракеты, не зашли, нанесли ну, серьезнейшие поражения израильской, в том числе военным объектам. И если бы это было по Москве, ну, поверьте, у россиян бы просто отпала бы охота косо смотреть в сторону Украины. Я больше скажу, если бы у нас было не миллион деревьев, а хотя бы тысяча баллистических ракет, то россияне в 2022 году никуда бы не полезли. И в 2014 бы никуда не полезли. Понимая, что эта тысяча ракет зайдет на Москву и даже половину, если не собьют, то 500 ракет от Москвы оставит, оставит ну, мягко так скажем, нежилое, э, нежилой город. Как вот сейчас россияне от Донецка оставили после того, как остановили, вернее, не смогли запустить туда воду. То есть вот, вот примерно такая ситуация была бы по Москве. Було також повідомлення про прильоти по Донецьку, зокрема, про те, що криватими ракетами уражено колишній завод топаз, його, за повідомленнями, окупанти використовували для військової техніки та особового складу. Ну, тобто тут розвідка виявляє, ми тоді наносимо удари, Як, як можна ось цей удар прокоментувати. Ну не тільки по топазу. Я ж Донецький сам я знаю, куди ударили і ударі туди, куди треба. молодці. вот попали туда, куда надо, и в то время, когда именно надо было бить, когда там было, было руководство и штабов, и располаги российской. Причем помимо Топаза ударили еще по одному институту, где они там располагались, и по Донецкому металлургическому заводу, где было располага одно из российских подразделений и большое количество техники, которые они там сейчас готовили перебросить в сторону Покровска. То есть зашли беспилотники, отвлекли на себя ПВО, там очень мощное ПВО, кстати, на Донбассе они за 11 лет отстроили серьезную систему ПВО, но у нас есть ключик некоторые, то есть с помощью беспилотников отвлекли на себя внимание, в это время пошли ракеты, нанесли удары, причем ракеты, скорее всего, были ну, серьезными боевыми частями, там как минимум от полутона и дальше. Потому что, ну, донецкие, говорят, подпрыгивали так до потолка. По -по -по Последнее время они вообще не помнят таких ударов. Но у нас, в принципе, и не было полутонников а на Донецк. В основном туда и заходили струмшедовые скалпы, 250 кило вернее, заходили 250-килограммовые джедамы и те же хамеры. А и скалпов дав давно не было, то есть полутоников А здесь еще больше было. Поэтому я думаю, что что-то новенькое там использовалось. Но ну, если э, не придержат информацию, лучше бы придержали э, наш генштаб. Не надо этих видосиков, анонсиков. Пусть россияне не знают, чем убили по, -по Донецку. То еще одна такая волна, но она будет э, такой же э, э, с таким же большим коэффициентом полезного. Мира. Роман Герович, але ж дивіться, на Білогоручиці також був удар по нафтобазі там палала, а перед цим Луганська нафтобаза також палала, це ми говоримо про знищення ну, тому ж таки палива, яке окупанти одразу використовують також для фронту. Ну, Луганська нефтебаза, Донецька, Макіївська, там в районі Місі, Макеївського інженерно строїтельного інституту, так якраз по трасі між Макіївською і Донецьком. МІСІ справа, з Макіївським на Донецьким, а нефтебаза, Слева. Так вот, там также таких нефтебаз разбросано по Донбассу очень много. Есть основные, допустим, 100, 100, больше сотни километров, почему Луганская она наполнена была полностью, почему ее надо было уничтожить, добрались. Но опять, что она была наполнена? Если бы в мае месяце не остановили, вернее, в марте месяце не остановили удары по НПЗ, нечем бы было ее наполнять. А так, получается, они наполнили, помимо того, что Луганскую нефтепазу, наполнили практически все склады, включая армейские топливные склады. В армии российской на данный момент, вот второй волны, проблем нет абсолютно с топливом. Сейчас они залили практически все. Сейчас там начали младший офицерский состав, в принципе, и с рядовыми, начали продавать топливо гражданским по месту, потому что у гражданских топлива нет. Они сейчас покупают по дешевке, кстати начиная от бутылки водки и заканчивая определенными там копейками, покупают у э, россиян топливо, у военных имеется в виду, у вояк. Потому что тут тоже один из таких интересных механизмов. Топлива может не быть как раз из-за того, что российские вояки просто его продадут местному гражданскому населению. Такой хороший подход, по крайней мере.